Отстраненная от должность министра здравоохранения пытается через суд вернуть себе кресло. Сегодня состоялось первое слушание. Мусей убежден. Его лишили полномочий незаконно. Оспаривая решение Кабмина, опальный чиновник готов дойти до Европейского суда по правам человека. Правда, в команде Яценюка все равно работать больше не хочет. Репортаж из зала суда Игорь Гончарука. Суд переходит до розвиду справы по сути позывных ремонт. Адвокаты Кабмина обвиняют Олега Мусия в провале тендерных закупок лекарств. Именно за это его и отстранили от работы 10 октября. Юрист пытается убедить судей в том, что с министром здравоохранения поступили вполне законно. Но речь адвоката неожиданно прерывает загадочная смс -ка. Текст сообщения Михаил Жамбровский комментировать не стал. Вы были на заседании, я не буду комментировать, это значит. По суті, з адвокат журналістами говорити не захотів, аправив прес-службі правительства. В самому Кабміні ситуацію коментують осторожно. Відсторонення Олега Степановича Мусія від виконання обов'язків за посаду міністра охорони здоров'я є на сьогоднішній день предметом розгляду в суді, тому крапку поставити цьому суді суд і наперед коментувати ми не можемо. А вот Олег Мусиев убежден, что юристу во время заседания передавали новые указания. Сам министр в своей победе уверен. Он считает, что освободить от должности может только Верховная Рада, которая его и назначила. Моя мета стала прав в державы в Украине и доказ того, что, если даже премьер-министр может инициировать неправовое решение, значит, оно должно быть скасовано украинским судом. Независимо от решения суда, работать в команде Арсения Яценюка Олег мусей больше не собирается уходит в парламент, куда прошел по мажоритарному округу. Следующее заседание состоится 25 ноября. За это время суд должен изучить стенограмму заседания Кабинета министров, чтобы понять, как именно правительство отстранило от обязанностей Олега Мусия. Игорь Кончарук, Виктор Шевченко, события,